Деньги на ветер или хорошее вложение? Крытая терраса. Хорошее вложение– это место, где вы будете проводить просто все лето. Второй этаж. Деньги на ветер, конечно. Часто вторым этажом вообще не пользуются. Хороший пицца иногда стоит как половина крыши. Огромный бассейн. Ну, конечно, деньги на ветер. Пока такой объем прогреется, лето не кончится. Пель или банный чан. Конечно, хорошее вложение. Пользоваться можно круглый год, а эмоции вы получите на высшем уровне. Большой газон. Конечно, деньги на ветер. Все выходные вы полите, поливаете, а не пахаете.